Путин провалил главную задачу года. Планы Кремля срочно меняются, что напугало российского диктатора настолько, что он решил замолчать в самый важный политический момент. Полная нефтяная блокада, охота на танкеры открыта, авианосцы уже в море, а приказ на жесткий ответ подписан. Кто станет первой жертвой экономического удушения? Десятки лет пропаганды в минуту потеряли смысл. О чем на самом деле умолял диктатор в закрытых кабинетах и почему теперь он готов сжечь мир дотла. Документ, в котором в деталях все описано, не должен был увидеть мир, но он опубликован. Что будет теперь? Массовые депортации, высылка и места содержания десятков тысяч человек – это уже фильтрационные лагеря или все еще демократия? Кого коснутся новые правила и не стоит ли тебе уже собирать вещи? Об этих и других самых главных событиях вечера четверга, 25 декабря. Самые важные и срочные новости, эксклюзивные подробности. Вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в России, Беларуси, Украине и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. Дроны атакуют Москву или показалось? Привычный уже для российской столицы сценарий развернулся ближе к 2 часам ночи. Мэр Москвы Сергей Собянин заявил, что в ночь на 25 декабря ПВО якобы уничтожило 8 дронов, которые атаковали Москву. Конечно же, сбили все. Это мощнейшая атака, конечно, очень коварная. Не то что более 130 дронов с 6 направлений, которые летели в рождественскую ночь по Украине. 2 мощнейших удара за 1 неделю. Опять горит Азов, и это уже не случайность, а привычный сценарий. Беспилотники атаковали морской порт Темрюк в Краснодарском крае. Вспыхнули 2 резервуара с нефтепродуктами. Пожар разросся примерно до 2000 квадратных метров. По заявлениям местных властей, пострадавших нет. Параллельно сообщают о повреждениях зданий и техники сельхозпредприятия в селе Николаевка, тоже недалеко, и тоже после ночного налета. И это на фоне серии ударов по портам региона. 3 недели назад Темрюк уже попадал под атаку, а 22 декабря дроны били по порту Тамань. Мы с вами видим, как российское ПВО празднует Рождество вместе со всей Европой. Неожиданное решение американских аналитиков. Развязка уже близко. Шаги Путина теперь можно предугадать, считают они. Кремлю придется отступать от собственных красных линий. Но как и почему? Давайте по порядку. Кремль должен будет пойти на компромисс в отношении требований, на которых он давно настаивал, включая многие из тех, что противоречат не только последнему 20-пунктному мирному плану, но и первоначальному 28-пунктному плану. Аналитики напоминают, российский диктатор Владимир Путин снова и снова возвращается к пакету условий, которые он озвучивал еще в июне 2024-го. И это фактически те же ультиматумы, что звучали с 2022-го. Вывод аналитиков жесткий, без уступок. Москва не вписывается ни в 20-пунктный план, ни в прежние предложения, где обсуждались фиксация линий фронта, в том числе в Запорожской и Херсонской областях. 90 дней и стабильный мир, мяч на стороне Москвы, а Дональд Трамп просто хочет все прекратить. Посол США в НАТО заявил в эфире Fox News, что урегулировать войну в Украине и выйти на устойчивое соглашение, по его оценке, реально в ближайшие 3 месяца. Президент Трамп, я думаю, исходит именно из того, что убийства должны прекратиться. Это бессмысленно, это продолжается уже 4 года. Никто не получает никаких стратегических преимуществ. Смерть и разрушение просто должны закончиться. По словам посла, Белый дом будет давить и на Киев, и на Москву, чтобы они дошли до сделки. А Вашингтон продолжает вести мирный процесс и хочет закрыть его в ближайшее время. Но вот президент Франции даже называет дату следующего собрания по мирному процессу. Начиная с января в Париже мы продолжим эти усилия, чтобы обеспечить Украине сильные гарантии безопасности, которые являются необходимым условием для достижения прочного и долгосрочного мира. Но Россия тем временем набирает людей и тянет время. Медведев хвастается набором на контрактную службу, и цифра, которую он показывает, примерно совпадает с оценками независимых исследователей. Смысл прост. Пока есть постоянный приток рекрутов, Кремль может продолжать войну даже при тяжелых потерях. Контракт о прохождении военной службы заключили на сегодняшний день порядка 417 тысяч человек. Кроме того, более 36 тысяч граждан вступили в добровольческие формирования и отправились в зону специальной военной операции.
Почему Москва вообще делает вид, что ведет переговоры? Эксперты говорят, это игра на два фронта. Сохранить рабочие отношения с Вашингтоном и не оказаться единственным виновником затяжной войны. Плюс тянуть паузу перед новыми ударами по экономике. Октябрьские санкции Трампа по Роснефти и Лукойлу, по данным New York Times, уже заставили продавать нефть с куда большими скидками. Еще одна цель – поссорить Украину с союзниками. Торг вокруг условий мира разъедает доверие и раскалывает позиции. Дмитрий Песков подтверждает линию: Путин в курсе предложений, позицию формирует, а в США и так знают параметры. То есть переговоры будут тянуться, пока это выгодно, без реальных уступок. Записи, которые никто не должен был услышать. В Кремле годами продавали одну и ту же легенду. НАТО – вечный враг, который подползает к границам. Но рассекреченные стенограммы разговоров с Джорджем Бушем показывают другую картину, куда более неудобную для такой пропаганды. В 2001 году Владимир Путин, обсуждая отношения с США, фактически просил дать России место в НАТО. Мы чувствуем себя исключенными из НАТО. В 1954 году Советский Союз подал заявку на вступление в НАТО. У меня есть этот документ. НАТО дало отрицательный ответ, приведя 4 конкретные причины: отсутствие соглашения с Австрией, отсутствие соглашения с Германией, тоталитарный контроль над Восточной Европой и необходимость сотрудничества России с процессом разоружения ООН. Сейчас все эти условия выполнены. Возможно, Россия могла бы стать союзником. А в 2008-м, перед тем, как Украина не получила приглашение в Альянс, риторика Путина резко меняется. По тем же стенограммам он сказал Бушу, что вступление Украины в НАТО для Москвы станет принципиальной красной линией. Украину он описывал как сложную и искусственно созданную еще в советское время. Утверждал, что значительная часть населения воспринимает НАТО враждебно, а членство Киева приблизит инфраструктуру Альянса к границам России. Так на глазах оформляется такая себе развилка. Для себя дверь в НАТО, для соседей запрет. Украина суверенное государство и сама вправе выбирать путь обеспечения своей собственной безопасности. Но, скажем, участие в том совете, который мы создали сегодня, не вижу здесь ничего особенного или нечто такого, что омрачало бы отношения могло бы омрачать отношения между Россией и Украиной. С другой стороны, по результатам саммита Альянса в 2008-м мы видим, что уже тогда американские президенты воспринимали угрозы Москвы всерьез. А сейчас Путин снова не смог. Не получилось у диктатора даже то, что он делает всего лишь раз в год. Казалось бы, можно было приготовиться, но в Кремле прямо говорят, в 2025 году Путин не выйдет с обращением к Федеральному собранию. Песков объясняет это так: это решение главы государства, и выступление будет тогда, когда он посчитает необходимым по содержанию и по графику. А вот по Конституции в статье 84 такое послание должно быть ежегодным. Фокус в другом: это уже не первый раз, когда так называемое ежегодное исчезает без даты. Последний раз он выступал 29 февраля 2024 года фактически как с предвыборной программой и набором нацпроектов. Источники издания «Ведомости» утверждают, что в начале года подготовку начинали, но потом поставили на паузу. И теперь никто не знает, когда и с чем вернется Путин ближе к важным политическим срокам или когда война и переговоры дадут удобный момент. В Вашингтоне готовят инфраструктуру под новую волну массовых задержаний. И масштабы там такие, что речь уже не идет о точечных рейдах, а о системе на поток. Как пишет The Washington Post, администрация президента США Дональда Трампа собирается построить 7 центров для содержания до 80 тысяч мигрантов. Власти уже ищут подрядчиков и рассматривают переоборудование промышленных объектов. Параллельно предусмотрено создание еще 16 объектов вместимостью до 1500 человек каждый. Новая центры якобы должны повысить эффективность системы, снизить расходы и сократить время оформления и пребывания под стражей, ну и ускорить депортации. При этом каким-то образом нужно соблюдать права задержанных. В документации пишут, что помещения планируют оборудовать жилыми блоками с санузлами, кухнями и столовыми, медотделениями, зонами отдыха, юридическими библиотеками и офисами, а часть даже приспособить для содержания семей.
Полная блокада, 2 месяца без главного топлива. США решили перейти к действиям и ударить по самому важному для диктаторов. Вашингтон берет Венесуэлу на карантин по нефти. Белый дом, по данным Reuters, приказал военным почти полностью сосредоточиться на перехвате венесуэльских танкеров как минимум на ближайшие 2 месяца. Ставку делают на экономическое удушение, а не на наземные удары. В Карибском регионе при этом уже развернута огромная группировка, более 15 тысяч военных, авианосец и десятки кораблей. И это не теория. В текущем месяце береговая охрана США уже перехватила 2 танкера с венесуэльской нефтью и готовится к 3-й попытке. Речь идет о судне «Белла-1». Президент считает, что такая политика более чем успешна. Как вы, вероятно, слышали, морской наркотрафик сократился на 96%. Подумайте только, на 96%. Теперь мы боремся за сушу. По суше на самом деле проще, но по морю он упал на 96%. И мы сейчас пытаемся понять, кто эти 4%, потому что в целом мы почти полностью это перекрыли. На этом фоне в ООН компанию прямо называют незаконным применением силы, а ВМС Венесуэлы вышли на боевое дежурство. Ситуация в регионе накаляется. Стрельба на границе. Попытки втянуть в войну соседей закончились взрывами и жертвами. Погранслужба на стыке Таджикистана и Афганистана сообщает, возле КПП в районе Шамсиддин границу пересекли 3 боевиков со стороны Афганистана. Их обнаружили, и началась перестрелка. По официальной версии Душанбе все 3 нападавших убиты, но погибли и 2 таджикских пограничников. Итого минимум 5 погибших. Таджикская сторона прямо обвиняет власти Талибана в том, что те не контролируют границу, и утверждает, это уже 3-й такой инцидент за месяц. На фоне этого Душанбе снова говорит о необходимости пояса безопасности вокруг Афганистана, а талибы ранее заявляли, что перебрасывают 1000 боевиков к северной границе для противодействия угрозам. Бал в стиле красавицы и чудовища прошел в Минске. Участие принял, конечно же, и Александр Лукашенко, обозначив новую жертву в танце. Но не без веселых заявлений. Теперь диктатор намеревается забрать себе вальс. Хочу сказать, что это великое действо родилось благодаря тому, что, как в Вене. Я так подумал тогда и министру культуры говорю, а зачем? Мы что, сами не можем? Да мы лучше сделаем, чем в Вене. Они в основном помалкивают, но соглашаются с тем, что мы сделали лучше. Отдельное спасибо, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. До новых встреч и хороших вам новостей.